Проживи минуту от и до. Посмотри, у времени твоего полуразжатом кулаке девочка на шаре, на яблоке, на клубке красных ниток, на обруче ветров. Кто подтолкнет, наломает дров. Кто пройдет, не узнает, зачем нужна была боль с выбором. Минута пошла. Горечью горечь, и воду водой разворошил, и укройся, попробуй, дождь. Над рябиной багряно-седой, над георгинами карь-бордовый. Выпил вина, ни к чему не готов, вышел вином на восточном халате, лестницу из полумертвых цветов, улицу из полуверных объятий. Память, в твоих руках неизбежности снежный ком, поиграла, оставь его на потом, все равно ведь минуту живем за две. День ото дня во вчерашнем дне, человек твое зеркало, по краям, да и в глубине, подернутое нитком. На утро нежность помнит ли урок, под вечер город больше ли квартала. Не воздух, нет, мы слышали поток, и нас его мелодия впитала. Вплотную, словно к январю-февралю, летим и за себя не отвечаем. Не город умысел и не звезда печаль, но человек умышленно печален. Жить, как не оглядываясь назад, в дождь переливает себя посуда. Из горящего дома в железный сад не берется лестница ниоткуда. Не дается, колется тишь да гладь, как во тьме колосью переплетаешь. На могильном камне, если бы знать, на колыбели, теперь ты знаешь. Отпустят руки, обнимут волны, гибельные, с ветерком. Все их улыбки поименованы в книге, той, где над рыбаком рыбы смеются. По их просьбе фонарик поставлен на корму. Бог сохраняет все, что после Бога не нужно никому. Джаз вернулся, как волна, искрой раскурил, на весах земля луна, танцы без перил, на крылах закат восход, на своих твоих счастье долго не живет, вечно предстоит. Лепит ночи, пленочное кино, где живого с войны не ждет никто. Богу ли случаю все равно, испепеленному легко, миг ли вечность по швам расшить, чтоб собаке дорогу перебежать. Истина, если пепел не ворошить, перестает дышать. Пианист. Ярусы, тросы, хрустальной погрешности не вода. Вольному воля в летах, если что, когда было при нем, то отозвано по суду. В том ли беда, что сроду в своем саду он слабоумный обходчик, палач и врач. Осень смеется, играет же, бросает мяч, шепота, меда, листвы, золотой клубок. Лунки ногтей — это музыка. Дальше — Бог. Расскажи, как сбивает с ног, как живет не век, далеко плывет от корней, глубоко от стоп, ради всего святого сокрытый снег. Музыка — землекоп, азбука — ледоруб, словно кто погиб и лежит под снегом сегодняшнего числа. И восходит к оставшимся музыка из-под глыб, и в ладонях по голубям смотрит, не донесла. За журавлиной тягой, как золотая взвесь,
прорисованы влагой, наполовину здесь, наполовину в нетях, ангел, цыган и бык. Даже если ответят, это не их язык. Где прежним гербам верны затопленные клинки, не надломив волны, не разделив реки на золото и смолье, прольется сквозь не вода, что загодя не твое, что походя навсегда. Шесть минут только прошло. Жизнь плечом коснулась, а смерть рукой угадать давно ли. Днем и в доме мало кому покой, а ночами в поле за стогами воля и тишина, разговоры лежа, что рекою скинута подошла времена молодежи. Камыши до глаз, горбыли до пят, на тысячелетие кто-нибудь поет, а другие спят, чтобы видеть третьих пузырьками в солнечном леденце, искрами в ментоле, в неопределенном лице, в конце разговора в поле. По волосам лента тумана, много часам сама обмана перепадет, шатка и валка. Время не ждет, места не жалко. Через подтопленные плетни камешек перебрось, речь на река мелеет и замедляется, сквозь слова тумана, листвы слои, музыку под узцы берут василиски и соловьи, плотники и косцы, сама в поводу, что в огне леса, в копоти купола, уводит музыка голоса туда и куда звала. Полынь пылит, колыбель плывет, ни огонька в степи. Не плачь, дитя, никто не зовет, все уже здесь.